Привет, друзья! Добро пожаловать на канал Russian Percussion. Я Владимир Шевченко. И сегодня мы с вами немножечко пошуршим. В сегодняшнем выпуске мы с вами познакомимся с инструментом, который называется шейкер. Так же, как и тамбурин, шейкер имеет очень важное значение для любого перкуссиониста и занимает ведущее место в любом перкуссионном сете, так как принимает непосредственное участие в создании ритмов и грувов. Существует масса видов шейкеров, которые различаются в первую очередь маркой производителей, формой и звучанием. И сегодня мы рассмотрим некоторые из доступных нам шейкеров. В основном это будут шейкеры марки Latin Percussion, столь горячо любимой мною и маркой, собственно, на инструментах которой я играю. Начнем с малых форм. Это шейкер яйцо. Пожалуй, самый широко применяемый шейкер в любой абсолютно музыке. Он имеет маленький размер, что позволяет регулировать звучание. Можно играть как открыто, так и закрыто. Также можно комбинировать открытый и закрытый звук. Перейдем к более традиционным шейкерам. Шейкер Latin Percussion Session Shaker. Он имеет обрезиненную поверхность, что немножко смягчает звук, но при этом не делает его тише или менее читаемым, потому что этот шейкер достаточно громкий, очень-очень подходит для акустических выступлений, для игры на улице. Звучит достаточно борзо, немножечко шафлит, но это не мешает исполнению. Звучит он так. Далее Latin Percussion Rock Shaker, который изготовлен из алюминия, имеет очень пробивной резкий звук, также немножечко шафлит. Ну, это на любителя и смотря какую музыку вы играете. Звучит он так. Latin Percussion Rock Shaker. Следующий шейкер просто Latin Percussion Shaker. Я не знаю, как он называется, но он тоже очень громкий и достаточно резкий. Я его использую в студиях и на акустических концертах. Звучит он так. Сделан он из фибергласа, полностью он запаянный, ни какой стороны он не открывается. Вот, не знаю, что там внутри, какой-то наполнитель. Ну, звучит интересно, мягко, не очень резко, но при этом громко. Следующий шейкер это Meinl, интересный экземпляр. Вот, он имеет граненую поверхность, очень-очень-очень мягкий, нежный звук имеет, который подходит к любому стилю музыки, от самых спокойных и тихих до такой музыки веселой и энергичной. Я его использую, несмотря на то, что это фирма Meinl, я его использую с удовольствием, он очень мне нравится. Звучит он так. Согласитесь, очень интересный экземпляр. Переходим к инновационным разработкам. Это опять же фирма Latin Percussion. Называется One Shot Shaker. Шейкер, который играет только лишь в одну сторону. Смотря как вы его возьмете, он может играть как от вас, так и на вас. То есть издает только один звук. Не шафлит, очень нежно, очень прям песочек в нем, такой прям аккуратненький звук. Вот. Шейкер этот парный и немножечко различается по питчу, правый и левый. Можете сейчас слышать.
Поэтому его можно использовать в исполнении партии маракас и каких-то ритмических таких запилов. Вот такой вот one-shot shaker. Есть уменьшенная модель шейкера one-shot, так называемый пальчиковый шейкер. Крайне удобен в игре с джембе, с конгой. То есть шейкер, который повторяет, озвучивает, я бы сказал, движение ваших рук. Слышите, да? Также он делает акценты. Очень интересный экземпляр. Я очень много его использую в концертной деятельности. Мне очень он нравится. И последний на сегодня шейкер. Он парный, но у меня почему-то в наличии только одна половина. Не знаю почему, куда-то она ушла, вторая половина. Это ротанговый корпус, кожаная подошва. Она дает прям такой пробивной четкий акцент. Паттерн на шейкере, это шейкер, к слову, называется кашиши. Паттерн на шейкере кашиши звучит таким образом. Можно ставить акцент на слабую долю, можно на сильную. Ну, когда они вдвоем, они, конечно, позволяют какие-то рисунки выдумывать, там, выигрывать. Это очень достаточно прикольно. Но, к сожалению, сегодня у нас только одна часть. Далее давайте рассмотрим основной прием игры на таком инструменте, как шейкер. Ничего в нем нету сложного, но при этом есть свои премудрости и свои хитрости. При игре на шейкере мы держим его ровно перед собой, без каких-либо перекосов, потому что любой перекос будет отражаться на звучании вашего грува. Поэтому все должно быть четко, ровно, он должен быть горизонтально земле. И движением не кисти, потому что если вы будете играть только кистью, у вас оторвется просто кисть вместе с шейкером, вы не сможете исполнять дальше свою музыку. Поэтому играем полностью вот этим вот местом, опять же, без фанатизма. Просто и легко, рука расслаблена, но при этом вы чувствуете все, что вы делаете, любое движение. И получаем мы понятно, да? Также шейкером можно ставить акцентики какие-то. То есть вы просто берете, держите его вертикально и очень удобно. Если вам нужен грув с конкретными какими-то точками, вы задействуете вторую руку. И играя, вы просто подставляете в определенный момент руку на ту долю, которую вам нужно выделить. Вот, собственно, и все премудрости. Дальше дело за вами. Занимайтесь, придумывайте свои варианты, чтобы это было интересно и чтобы это нравилось людям. А на сегодня это все. Спасибо всем, кто был со мной. Подписывайтесь, делитесь моими видео, ставьте лайки. И помните, что музыка везде. Занимайтесь и просто верьте в то, что оно того стоит. Пока, друзья!